Еще одним э, достаточно важным элементом э, экипировки бойца является обувь, потому что ну, представим себе повседневной жизни, если что-то у нас с обувью не так, как мы себя ведем э, в жизни. А давайте О, я, вот, приступим, да, да. представим себе, что в бою что-то вас отвлекает, натирает, э, к чему это может привести, да, то есть цена, вообще э, цена любой экипировки здесь может быть жизнь. Любого элемента, абсолютно любого. Поэтому, э, если мы как бы не будем достаточным должным вниманием относиться к подбору экипировки, то это может в конечном итоге достаточно плачевно выйти. Да. Э, давайте немножко поговорим о ботиночках. Да. Э, ну а там, где ботиночки, пожалуйста. Угу. Там, где ботинки, там, конечно, и носки. Потому что это тоже без этого угу. никуда. Э, сразу хочу сказать, что прежде чем мы перейдем э, к обзору ботинок, э, носки должны быть хорошие, качественные. И отсюда мы делаем вывод, какие дорогие. Почему? Потому что э, вы можете носить их день, два, три, у вас не будет, возможно, не будет возможности как бы их постирать. Э, поэтому желательно, чтобы, ну, как, как максимум, э, они были достаточно хорошо из э, были сделаны с использованием каких-то эластичных материалов, э, хорошо держались на ноге. Э, и, может быть, э, таких носков тоже достаточно много, э, они имели какую-то антимикробную обработку. В принципе, любые туристические носки подойдут для этого, да. Но но можно купить даже, скажем так, 2-3 пары. Их просто постоянно менять по мере возможности. И они будут вам служить достаточно долго, но при этом будут вам, как бы, вы будете в них чувствовать себя достаточно комфортно и хорошо. Носки могут быть не только, скажем так, шерстяные или с использованием каких-то таких тканей. Да? Но они могут быть и флисовые. Они, опять же, хорошо отводят пот. При небольшом намокании они не теряют своих свойств, то есть они продолжают греть ногу, если на то необходимо. По ботинкам. Здесь мы в первую очередь должны обратить внимание на тип. Это может быть либо полный ботинок, скажем так, с высоким берцем, да? Либо это может быть так называемый полуботинок с невысоким берцем. Да? В чем основное отличие высокого берца от невысокого? Это в том, что здесь лучше фиксируется голеностоп. Если вы бегаете где-то по скалам, может быть, либо по камням, у вас велика вероятность того, что нога может соскользнуть, либо вы служите в каком-то парашютном подразделении, то желательно, чтобы голень была зафиксирована. Это приведет к меньшим травмам, возможным, скажем так. Да? Но при этом, скажу так, что повседневные носки желательно опять же, в зависимости от того климата, который на улице, от той погоды. Желательно использовать, может быть, ботинки с невысоким берцем, потому что они не так парят, независимо от использования различных там мембран и тому подобное. Но при этом, как бы, они хорошо защищают голеностоп. Они могут быть изготовлены из различных синтетических тканей, как мы можем видеть здесь, да. То есть, подошва какая-то пластиковая, либо резиновая, синтетическая кожа, синтетические вставки различные, да. Либо они могут быть кожаные, да, как мы можем видеть здесь, скажем тогда. Э -э кожа это классический материал, с которого затоились ботинки. Все понятно, все все понятно, как за ней ухаживать, крема различные, там для того, чтобы она была влагостойкой, э -э со всеми достоинствами и недостатками, да. Э -э скажу так, что на сегодняшний момент, э в принципе, большое распространение уже получают даже в сегменте, скажем так, среднебюджетных и особенно высокобюджетных ботинок это синтетические материалы, а в сегменте, скажем так, низкобюджетных, ну это в общем, скажем так, да, низкобюджетных ботинок, то это, конечно, кожаные, да, потому что это материал, который не превзойден на сегодняшний момент по цене, по износостойкости и по другим характеристикам, которые до сих пор еще позволяют его как бы продавать и он пользуется большой популярностью. Немножко хотел бы сказать об использовании подошв и других материалов, которые применяются для э, обуви. Э, подошвы должны быть с хорошим развитым протектором. Угу. Видите, да. Э, при этом протектор должен быть достаточно широкий здесь. Почему? Потому что если он будет мелкий, он будет забиваться и тем самым как бы, ботинок будет скользить. Если это будет грязь вокруг, либо какие-то еще похожие э, по -похожая почва. И одним из немаловажных факторов это использование так называемых различных мембран. Вот мы видим здесь да, ботинок, использ, ботинок сделан с использованием мембраны Гортекс. Что это такое? Это мембрана, которая здесь встроена по всей поверхности ботинка. Она вшита и она позволяет отводить влагу от ноги но при этом не пропускает туда воду. Как бы это современные технологии, которые уже достаточно распространены как и в гражданской обуви, так и в военной обуви. И они достаточно позволяют как бы использовать с комфортом эту обувь. Давайте теперь коснемся немножко средств индивидуальной бронезащиты. Mm -hmm. Значит, на сегодняшний момент распространены две основных концепции, которые применяются в войсках, как бы так и в по всему миру. Это plate carrier, так называемый, да, mm -hmm. который включает в себя только... Это чехол, в который вставлены две пластины. Вот, можно сказать, да, вот у нас здесь стальная пластина как бы есть, да. Вот стоит пластина здесь и стоит пластина сзади. И этот чехол просто их удерживает на месте. То есть мы можем задать вопрос, зачем? Но это сделано для того, чтобы обеспечить наибольшую мобильность бойца, mm -hmm. потому что мы можем на него надеть полностью защитить его от любых как бы напастей, которые летают вокруг него на поле боя, но при этом это он будет выглядеть как черепашка, да? Mm -hmm. а, mm -hmm. Да, да, как рыцари, да. А одним из основных требований, которые определяются к бойцу на поле боя, это высокая мобильность. Mm -hmm. И поэтому вот этот вот так называемым плейткэареры, они обеспечивают, скажем так, приемлемый уровень или площадь защиты бойца как бы но при этом как бы и достигается высокой мобильности в чем основное отличие бронежилета от plate Carer? это площадь защиты потому что если здесь мы видим только пластина спереди и пластина сзади да то здесь у нас есть пластина вот она стоит здесь и кроме того здесь у нас везде стоит мягкий пакет вот здесь да, который обеспечивает противопульную противоосколочную защиту корпуса бойца и тем самым как бы в этом есть разница. Почему тогда не используется только одна концепция вот такого бронежилета, опять же, как бы повторимся немножко. Потому что вот в таком исполнении у нас немножко нарушается, скажем так, чуть больше комфорт приноски. В чем это выражается? Микроклимат. Нарушается микроклимат, потому что больше у нас идет площадь защиты, соответственно, у нас это сказывается на микроклимате и самочувствии бойца при длительной носке, скажем так. Да? Нарушается мобильность, потому что чем больше у нас как бы, вот, даже это мягкий пакет, скажем, вот здесь, да, который обеспечит противосколочную противопульную защиту, все равно он немножко сковывает движение, как бы, и, соответственно, боец не так быстро передвигается. Это вес. В том числе, как бы, да. Поэтому вот, вот эти две концепции, они обе применимы но просто они используют теми или иными подразделениями в зависимости от того списка задач, которые стоит перед ними. Обычно вот такие полноразмерные бронежилеты используются спецподразделения, которые работают в городе, скажем так, это как подразделение службы безопасности Украины, подразделение Министерства внутренних дел, когда они приезжают, работают по криминалитету, их привезли, они, они как бы одели максимальный уровень защиты, который у них есть, они зашли куда-то в квартиру, в помещение, либо на улице выполнили свою операцию э и при этом как бы им, они много не передвигаются, обеспечивается максимальный уровень защиты, и они могут выполнять свою работу относительно безопасно, скажем так. А армейское, скажем так, армейские подразделения в основном используют вот такие плейт Почему? Потому что они, во-первых, носят их длительный период, непонятно где и когда что-то может произойти. И как бы, это, соответственно, сказывается на том, что нужно как бы, снижать вес лишнего снаряжения, которое есть на стрелке. <связывая> вот в этом варианте я могу сказать, что использую, скажем так, комбинированный, потому что здесь есть plate carrier здесь есть мягкая защита, вот здесь мы ее можем пощупать, здесь есть также стоит пластина, вот здесь есть мягкая защита и здесь есть боковая защита. Здесь стоит мягкий пакет, но сюда мы можем вставить и керамические панели тоже, либо остальные панели. Да? Это такой симбиоз, скажем так, плейт керриера с бронежилетом по площади защиты, который более-менее, скажем так, и чуть-чуть там, и чуть-чуть здесь. Как бы, да? Это стандартный бронежилет морской пехоты США. Достаточно хороший, комфортный, скажем так, бронежилет в носке, который обеспечивает достаточно высокую площадь защиты, хорошую комфорт носки, но ну и при этом как бы, обеспечивает достаточно хорошую мобильность хочу сказать так что на сегодняшний момент наиболее распространены либо приемлемы два основных класса это 4 либо 6 класс при этом четвертый класс защищает от высокоскоростных пуль выпущенных из автомата калашникова калибра 545 это пули с остальным сердечником вот стальная пластина у нас да и рядом с ней я хотел бы показать керамическую пластину люди могут сказать что вот вроде бы стальная пластина лучше да она же держит, она вот не пробита в отличие от керамической. Хочу сказать так, что керамика здесь тоже не пробита, да, но э, здесь нужно просто немножко понимать, как работает керамика, как работает стальная пластина. Но ведь стали воно первых я прошу подержать чуть-чуть, да. да? В да. чем разница, да? Ну, в принципе, но, это не сопоставимые по вазе, пластины, так. да, по, по, по массам, потому что это чуть-чуть э, меньше, как бы площадь защиты, здесь чуть-чуть больше. Но я скажу так, что даже если это будет сопоставимым по массе э, плиты, э, керамическая все равно будет весить меньше, при том процентов, скажем так, как минимум на э, 30-40. Mm -hmm. керамика, но при этом она и стоит значительно дороже. Ну так, але насколько я знаю, то выходит, э, ну, от ста, сталевого, от сталевой пластины, она же рикошетит А тут она залишается как-то там, или она, ну, тобто, рикошет меньше, правильно? Да, правильно. Э, значит, если в стальную пластину попадает пуля, того уровня, который, того уровня защиты, под которой она рассчитана, да, то она, в принципе, скажем так, плющится и фрагментируется она, пробитие пластины не происходит. При этом желательно, чтобы стальная пластина была одета в так называемый антирикошетный чехол, который препятствует вот разлету фрагментов пули при попадании. Когда же пуля попадает в керамическую пластину, происходит ее локальное пробитие, то есть в каком-то отдельном взятом месте, куда попала пуля. Она не, она не трескается вся. Более того, есть керамические пластины, которые выдерживают до 10-12 попаданий из достаточно мощных боеприпасов. В одну точку? Не в одну точку. Рядом, конечно, да. Конечно, рядом. Ну, рассчитываем на то, что снаряд дважды в одну воронку не падает, да, и как бы здесь есть принцип разумной достаточности, конечно. Керамическая пластина локально разрушается, вот мы можем видеть, да, здесь? Что здесь происходит. И при этом керамика берет на себя всю энергетику боеприпаса, который здесь есть. В керамических пластинах практически очень низкий уровень заприродной травмы. Это, что это такое? Скажем так, при попадании пули в пластину возник, может произойти не только ее пробитие, но если пробитие не произошло, скажем так, та энергия, которая пришла сюда, она начинает распространяться дальше. И вот эта энергия, она может повлечь достаточно серьезные травмы, вплоть до, вплоть до смерти, если она будет критическая, как бы ну, чеков, который, который будет одет в этом бронежилете, если пластина не будет рассчитана по тот тип боеприпасов, даже если пробитие не произойдет. Керамика лучше работает по более мощным калибрам, она легче. Но она при этом чуть-чуть дороже и чуть-чуть толще. И по... Но могу сказать, что на сегодняшний момент, момент та тенденция, которая наметилась в средствах индивидуальной бронезащиты, говорит о том, что все больше и больше используются керамические пластины. Почему? Потому что все-таки по своим массогабаритным характеристикам они еще более выигрышны, чем стальные пластины, несмотря на, на, на свою стоимость. Хотел бы еще сказать, что защиту от длинноствольного нарезного оружия дают только стальные либо керамические пластины. Никакой мягкий пакет, кто бы вам что ни говорил, скажем, как вот здесь, да, не дает защиту от э, нарезного длинноствольного оружия. Почему? Потому что там достаточно высокая э, кинетическая энергия, э, очень, э, которая обусловлена высокой начальной скоростью пули. Поэтому только э, жесткие пластины, как керамические, либо остальные, могут противостоять э, пуле, выпущенной из э, оружия длинноствольного нарезного, как автоматы, либо тому подобное. Хотелось бы сказать еще пару слов о каких-то мелких вещах, которые не столь существенны и не столько дорогостоящие, как то, о чем мы говорили ранее, но при этом они не менее важны. Это, в первую очередь, возможно, фонарик. Почему? Потому что в зависимости от того времени зимой э, вплоть до две трети суток составляют э, ночь. Э, понятно, что использование света крайне ограничено в условиях боевых действий. Почему? Потому что мы демаскируем себя. Но все равно фонари должны быть, они имеют право на жизнь. И э, иногда они используются для навигации, иногда они используются для подсветки цели, в зависимости от тех условий, которые стоят перед бойцами. На что бы хотел обратить внимание? Желательно, чтобы это был, ну, скажем так, фонарь от хорошей, качественной компании, которая которой есть уже какая-то история. И этот фонарь не подведет вам в какую-то там скрутную хвылыну. скажем так, да. Вот в данном случае у меня фонарик компании Шурфара американская, достаточно известная, и это один из лидеров рынка, скажем так. Мне здесь очень нравится такая функция. Одно нажатие, вот здесь, да, Одно, одно, одно нажатие оно дает навигационный свет то есть просто дает легкую подсветку если мне надо где-то там пройти по подъезду где-то там по коридору подсветить просто себе если есть такая возможность да а второе нажатие дает уже полный свет У -у -у. дает полный свет и соответственно я могу подсветить э, что-то что находится достаточно далеко и при этом хорошо понимать что там происходит понятно да то есть вот такое легкие манипуляции Uh -huh. которые при небольшой тренировке как бы без проблем вы можете выбирать это все делать фонари бывают различных цветов различные исполнения корпуса это стальной фонарик как бы металлический да он сделан из металла вот здесь в этой подвесочке фонарик и пластиковый mm -hmm. но это в принципе не принципиально как бы если это хороший качественный фонарь какой-то компании которая хорошо закремдала себя то это уже будет достаточно кроме того есть такая хорошая пословица на английском языке она гласит two is one one is none mm -hmm. что это значит что две вещи это одна а одна вещь это ничего mm -hmm. то есть почему потому что у нас здесь должен быть принцип скажем так запаса. Если у нас есть, скажем так, два фонаря, два фонаря, то при выходе из строя одного фонарика, то у нас останется второй. Да, если у нас только один фонарь, э, то соответственно при выходе из строя одного фонаря у нас вообще не, не останется ничего и этот принцип мы можем э, полностью экстраполировать на любой, в принципе предмет экипировки, Но ну, если он не громоздкий как бы, да. если это какая-то маленькая вещь, которая позволяет нам, э, которая достаточно важна для нас, то желательно иметь их может быть как минимум там две, для того чтобы в, в, в тяжелой ситуации, если одна из них выйдет из строя у нас еще осталась как минимум одна хотел бы также остановиться немножко на том, что может быть не совсем незаслуженно забыто почему потому что э, из своего общения с бойцами, которые с подразделениями, которые работают достаточно много э, на востоке, э, я немного слышу, чтобы они использовали компаса, э, хотя развед подразделения действительно это один из основных элементов в развед подразделениях, но я думаю, что компас должен входить э, в экипировку любого бойца, почему потому что в условиях активного применения средств подавления радиосигналов, которые активно используются на востоке, как с одной, так и с другой стороны мы можем потерять сигнал GPS, если мы не можем ориентироваться по карте, если у нас нету компаса, то в случае выполнения каких-то задач либо выхода там из определенных районов, если у нас нету возможности проводить навигацию, это может быть достаточно плачевно как бы и повлечь за собой достаточно как бы проблемы. Поэтому вот такой небольшой компас это как минимум, да, а если у вас есть возможность, вы можете купить чуть-чуть побольше компас, который будет позволит вам чуть лучше на, ориентироваться на местности, соответственно. Виповняти свої міграційної функції. Гаразд, от, скільки може коштувати збір одного солдата от, за тим всім, що ми щойно подивилися? Ну, я скажу так, що якщо ми будемо говорити від нуля до якогось достатньо високого рівня і все своє, то, цін, то порядок цін може бути скажімо так, в районі 3-5 тисяч доларів. Гаразд, а якщо от, мене мобілізували, И мне держава там дала, в принципе, так, все. С чего мне начинать докуповывать? Ну, вот апгрейд, какие работы проводить и своей амуниции. То, что сейчас дает государство, оно уже достаточно неплохое и выполняет в какой-то мере те, те функциональные обязанности, которые на него возложены, та экипировка. Поэтому если мы будем выбирать в условиях ограниченного бюджета, что нужно, что не нужно, и опять же, в зависимости от того, что нам дало государство и какое качество того той экипировки, то можем начать с того, что желательно возможно купить защитные очки перчатки какие-то и обувь, то есть это такие вещи, которые они непосредственно влияют. Ну, очки это защита, ну, да. и, и наушники желательно, да, возможно активные наушники, которые позволяют нормально общаться, но при этом они э, гасят э, те взрывы, те громкие звуки, которые происходят вокруг. Э, потом, э, вторым эшелоном, скажем, тогда, если у вас есть возможность, э, может быть купить какой-то камуфляж, чуть более лучше, чем дает э, государство если в этом есть необходимость. И какие-то разрушенные системы, да, то, о чем мы с вами говорили до этого. Система размещения снаряжения, это какие-то пояса, подсумки для радиостанций, запасных магазинов, гранат, сумки сброса магазинов и тому подобное. Если, опять же, вы это купили, либо вас устраивает то, что вам выдало государство, но действительно может быть неплохое, то тогда как бы следующим эшелоном вы можете обратить внимание на средства индивидуальной бронезащиты. Может быть, то, что сейчас приходят войска, то, что обеспечивают волонтеры. Эти ребята, конечно, очень сильно стараются, и они очень сильно выручили наши войска в момент первой волны мобилизации, которая происходила в 2014 году. Если у вас есть возможность, то тогда обратите внимание на бронежилет. Бронежилеты, в зависимости от уровня защиты и от э, той компоновки, по которой они сделаны, они могут стоить, скажем так, от 500-600 долларов да, до полутора- 2000 долларов. Это в зависимости от покроя, в зависимости от тех средств, от тех материалов, которые применены для защиты бойца в них. И затем, если вы уже закрыли как бы основные дырки, которые у вас возникли в экипировке, вы можете обратить внимание опять же на фонарики, вы можете обратить внимание на компас, вы можете обратить внимание на, на какой-то подручный инструмент, скажем так, мультитулы какие-то, это вот так как плоскогубцы, да, знаете, такие раскрываемые. Почему? Потому что это тоже желательно, чтобы было. Иногда что-то возникает, какие-то полевые работы, которые необходимо сделать с помощью такого инструмента. И он небольшой, компактный, много не весит и желательно его иметь. Гаразд. Ну, тепер я оце все зрозумів. У наступній програмі підбиття підсумків курсу воїна та справжні бойові випробування ми покажемо, що робити під час виконання групових завдань поза чисті приміщення та перестрілки під час засади. Не пропустіть курс воїна завтра о 18.30. Всі серії програми ви можете знайти на сайті каналу Новин 24».